Добрый день, дорогие друзья. Тема эфира – потребительский ум, аналитический ум и креативный ум. Меня зовут Савва Политинский. Я сейчас буду вести этот эфир. Но мне нужно реализовать сегодня эту энергию, энергию коммуникации. Вот. Поэтому давайте соберемся, расскажу про эти, скажем, стадии нашего ума, чем они отличаются и почему они так называются, что за этим кроется. И для меня уже стало понятно, что есть вот эти вот аспекты, три аспекта этого ума, нашего ума, оно отличает нас и отличает людей в этом мире. Вот. И поэтому есть такой закон Паретта, который определяет, скажем, процентовку любой деятельности, в любой, скажем, любой сфере. И вот эта же процентовка и относится ко всем людям на всей планете. Почему и по закону Паретта все считают, что 80% людей это являются потребителями, а 13% людей являются аналитическим умом, складом ума, и 7% людей это с креативным складом ума. И мы, вот, которые живем в 80%, тем и отличаемся, что мы не стремимся себе создать аналитический ум. Что такое аналитический ум? Вот в науке Цюцай это говорится о том, что мы изучаем природу человека, природу мышления, природу его нашего ума, природу нашего сознания, нашего подсознания, природу наших действий. И вот в науке Цюцай наш учитель Жанат Скажамжаров как раз раскрывает вот эти вот все темы. И я на эту тему хочу сегодня с вами поговорить. Вот. Буду использовать доску, хотя бы доску, да, чтобы было понятно, о чем буду говорить, и хотя бы через схему вы начали понимать, о чем мы будем говорить. Вот есть самое простое, это вот 80% людей, которые живут потребительский ум, да, есть 13%, у которых есть аналитический ум. Вот, аналитический ум. И есть 7%, у которых есть креативный ум. Вот, таким вот образом. Вот. И это все делится. На... Почему так делится? Потому что, смотрите, вот это в купе 13,2, 7, они получается в общем это 20%. Если по закону Паретта взять, вот так, то 80% здесь, 20% здесь. И здесь у людей, они тоже делятся, у кого 13%, у кого кто в 7% проживает. Ну, об этом мы всегда говорим, всегда разговариваем. В 80%, смотрите, мы почему так проживаем, потому что здесь происходит в основном, что происходит? Здесь люди всегда хотят, с чего хотят? Хотят брать. Мы всегда хотим брать, хотим брать деньги, хотим купить дешевую продукцию, хотим участвовать в розыгрышах лотерей,
хотим бесплатные путевки, хотим постоянно подарки, хотим какие-то кайфы, ништяки, там, ну, все хотим получить бесплатно, дешево, и чтобы было это все халява. Вот. Поэтому вот это и есть потребительский ум. Здесь что, люди хотят брать, но здесь не работает аналитический ум, и здесь люди не создают продукты. Самое большое отличие, здесь люди не создают продукты. Не создают продукты. Это о чем говорит? Здесь нет аналитического ума, здесь есть только потребление. Вот. Человек хочет только потреблять, только для себя, любимого, и больше ничего. А здесь что еще происходит? Здесь происходит, поэтому здесь и происходит постоянно, человек постоянно сидит в осуждении. Человек сидит в осуждении. Человек постоянно осуждает других людей, осуждает что там, поступки, обижается, предъявляет претензии, ищет виноватых, хочет что сделать? Хочет быть всегда честным и всегда ищет справедливость. А что такое справедливость? Справедливость — это когда... Чем отличается? Справедливость — это когда мы хотим, чтобы было наказание. Справедливость всегда требует наказания. Поэтому, когда там происходят вещи, там кого-то осудят, там поймают чиновников там, или там коррупционеров, мы всегда радуемся, мы всегда хотим справедливости. Значит, хотим наказания. Вот. И поэтому в 80% очень много осуждения. Опять же, обсуждение. Обсуждение на уровне чего? На уровне поступков людей. Обсуждение на уровне там, президента там, страны, глав там, городов, губернаторов, других людей, там, скажем, олигархов. И так далее, и так далее. Все происходит на этом уровне, вот на 80%. Потому что другого пути нету. И время только остается на это, только на то, чтобы осуждать и обсуждать. И на создание какого-то продукта ум у нас не генерирует. А в 13% что происходит? В 13% с человеком что происходит? Человек уже хочет брать, но здесь он знает, как брать. Поэтому здесь человек создает продукты, создает свои продукты. Ну, допустим, тот же там открыл магазин, открыл парикмахерскую, открыл салон красоты, там, любые там действия направлены, открыл там услуги населению, там, рестораны, кафешки, ну, много чего, которое человек может предложить. Вот. И здесь человек создает продукт, и через это, через свой аналитический ум, через свой аналитический ум, он начинает что делать? Он начинает брать деньги у этих потребителей. Вот здесь вот. Вот здесь. Потребители хотят или не хотят, но они несут свои деньги этим 13%, потому что у них есть продукт. А у 80% у нас нет продукта. И мы постоянно будем идти к ним, потому что они умеют это создавать, потому что они делают это, они работают на эту тему, да? У них поэтому нет времени на осуждение, у них нет времени на обсуждение поступков других людей. У них есть время только на обсуждение своих идей, и порождая эти идеи, они создают вот эти вот продукты. Поэтому у них нет времени на это, не тратят время на это. Они создают вот этот вот продукт и отсюда перекачивают деньги от потребителей к аналитическому уму. Вот почему так называется даже потребительский ум, да? Вы, наверное, знаете, вот
в Российской Федерации, я не знаю, как в других странах, у нас в Российской Федерации есть комитет по защите прав потребителей. Понимаете? Вот через это слово, через это комитет нас уже перечислили к этому. А что, чем они занимаются? Они занимаются тем, чтобы вот 80% людей, вот этот 80% потребителей, они защищают от людей, которые с аналитическим умом. От этих людей защищают вот потребительский комитет. Понимаете? Как это происходит? На уровне государства, на уровне политики государства это возведена уже в ранг, скажем, такого понимания. И поэтому здесь аналитический, потребительский ум всегда будет искать защиту, идет. Если там не дали, скажем, купили там какую-нибудь там кастрюлю, и она оказалась недоброкачественной, вы что делаете? Если вам не вернул деньги, скажем, предприниматель, вы же идете в комитет по защите прав потребителей, и через эту защиту вы выбиваете эти деньги у этих, скажем, у этих 13%, потому что вы считаете, что это несправедливо, вы за свои деньги здесь работали и зарабатывают. Да, это, конечно, есть. Но тем самым вот таким вот образом и идет. И вот эти вот, скажем, комитет защиты потребителей что делает? Идет, защищает, там, закрывает, там, угрожает и так далее, и так далее. И поэтому люди с аналитическим умом, они всегда работают на то, чтобы как сказать, закрыть потребности 80%. 13% работают на то, чтобы создают продукты, чтобы закрыть потребности 80% людей с потребительским умом, которые не создают свой продукт. Вот. Поэтому, но при этом здесь что происходит? Здесь в 80% мы сказали, что осуждают, обсуждают, не создают свой продукт. А здесь 13% они все равно здесь что ищут? Все равно ищут признание при этом. Признание своих действий. Это значит, они даже добиваясь каких-то уровней там, материальных благ, материальных достижений, они не удовлетворяются тем достижениям, которые у них есть там. Скажем, финансовые достижения, материальные блага, их это не удовлетворяет, потому что они сидят в своем аналитическом уме и хотят получать всегда признание. И за поиском признания, поэтому они куда стремятся? Они дальше стремятся. Они есть, мы наблюдаем, там, они идут на выборы в депутаты, там, местных собраний, государственных собраний, там, Елтумены и так далее, ну, Госдуму и так далее, там, начиная от самых маленьких. От уровня человека зависит, да? И поэтому они идут в поиски признания, уже к власти идут. Им уже мало то, что они создали, и они идут к власти и тем самым хотят получить больше признания, что они являются исключительными людьми. А вот эти вот 7%, да, третий уровень, креативным умом, это уже те люди, которые обладают богатством всего земного шара. Всего земного шара. И вот эти вот 20%, они имеют, по закону Парето, они обладают 80% богатства всей Земли. 80% всей богатства. А 80% 20% богатства всей материальных благ всего мира. И вот это вот таким вот образом закон Парето и работает. И вот 7% с креативным умом, у них что получается? У них работает креативный ум. Им уже не нужно ни признание, они постоянно работают на создание новых продуктов, у них постоянно работает креативный ум, они в поиске новых продуктов, в поиске для того, чтобы отдать вот этим людям, всем, чтобы отдать новый продукт. Тот же там iPhone, тот же там Facebook, там, те же там, скажем, контакты. Это вот как раз созданы людьми, которые находятся в 7%. 7% там Amazon, там, что еще, Балберис,
не говоря уже там в интернетах, там, о компьютерах и так далее, все, что создано, там, автомобилях, Мерседесы, BMW, там, Тойоты и так далее, все находится в 7%. Потому что эти люди в постоянном поиске, как улучшить свой продукт, как еще сделать комфортнее, как еще сделать лучше, эти свои продукты и тем самым, скажем, что принести пользу для других людей, для 80%, да, и для 13%. Если дальше пойдем, почему это таким вот образом образовывается, есть вот такие вот еще понимания, да. Наш учитель Жанат говорит о том, что есть илим у человека, да, это генетические знания, илим. Есть билим, это просто знание. И есть галым, это уже практика. Это практика. И вот все мы люди, прежде чем что-то начать, мы идем куда? Мы идем учиться. Мы берем знания, мы получаем эти знания. И через эти знания мы начинаем действовать. И это вот как раз второе. Это вот первое, это второе, это третье. Вот билим – это просто знания. Это школы, это университеты, это колледжи, это всякие обучающие методики, там, это тренинги, это конференции, это семинары. Вот билим – это знание. И человек идет сюда и берет эти знания, и потом эти знания он применяет в практике, галым, скажем, педагог закончил университет, начинает его потом применять там в школе через преподавание. Доктор свои знания начинает реализовывать, практиковать через, скажем, работу доктором там. И вот таким вот образом мы работаем через эту сферу. Но нужно знать, что знание, это нужно понимать, что это чужие знания. Билим – это чужие знания. Мы берем эти знания, мы начинаем его применять. Но у человека есть, помимо этого, есть его генетические знания. Человек рождается с этим. Или оно называется по-казахски, это илем. И генетические знания, человек с этим рождается, но это у человека есть или нет. И поэтому, когда человек, получив знания там, в университете, практиковав, через практику может перевести через свой генетические знания, которые у него находятся в теле, да, с рождения, в генетике заложены, то человек может создать свой продукт и перейти куда? В 13%. А человек, который просто переменяет знания билим и делает практику галым, получил знания и работает по этой специальности, он находится как раз вот в 80%. Он становится потребителем, потому что он не перевел эти знания через генетические знания. Что такое генетические знания? Сейчас очень много практик, которые связаны с родологией. Вот род, там, 7-е колено, 8-е колено, там, 3-м колене, там что-то произошло, там ваши там прабабушки, прадедушки что-то сделали не то, там согрешили, и теперь на вашем роду большая карма, которая влияет на вас, и поэтому вы не можете реализоваться в этом мире, и так далее, и так далее. Люди вам, есть такие специалисты, практики, которые об этом вещают, да, Но это никак не связано вот с генетическими знаниями. Это вот как раз и есть генетические знания, это родовые знания. У человека мы же, скажем, наша душа, рождаясь, скажем,
появляясь на свет, уже несет эти знания через свой род, через генетику своего рода. Оно передается просто через нашу генетику. И вот когда человек получает знания, практикует, если это, скажем, на уровне, на уровне через перевод, через энергию. Вот человек пишет стихи, человек пишет песни, там, композитор, сочиняет музыку. Это как происходит? Как раз так и происходит. Вот эти люди, они что сделали? Получили знания, отучились музыке, они начали ее практиковать, начали создавать музыку, и вот это музыкальные там композиции, скажем, песни, стихи, там, книги, там, картины, художники, все у них происходит через их генетические знания, то, что у человека заложено. Или мы потом говорим, это талантливые люди и так далее, и так далее. Но могу сказать одно, сейчас обучаясь, вот, став мастером Цюцай и практикуя эти знания, я уже прихожу к твердому, скажем, не то что убеждению, а к твердому пониманию, да, что знания, основанные на законах мироздания, и прошедший человек, сделавший практику на этой основе, и человек, который начинает генерировать свою энергию, этот человек способен разбудить в себе свои генетические знания. Генетические знания. Это я могу твердо сказать через понимание. Почему? Потому что это происходит со мной. Я 1,5 года назад сам обучился, стал мастером Цюцай, закончил школу, академию Цюцай, потом еще 2 раза проходил профессиональное обучение. И на основе этих, генерируя свою энергию, у меня начинают пробуждаться мои генетические, скажем, знания. Я сам являюсь выходцем из народа Саха, я Саха, якутянин, и знание моего народа, генетика моего народа, она у меня заложена внутри, но они начинают у меня внутри пробуждаться через, скажем, получение, скажем, оттуда, да, Сефира, со Вселенной, у меня начинает приходить знание моего народа, какие обряды, какие обычаи, какие слова, почему эти слова так звучат, почему в этом слове есть такие обозначения. И это как раз происходит именно вот через Белим, через Галым, через знания, через практику и через генетические знания. И поэтому, когда приходят вот эти знания, хочется создать свой продукт. Я согласен, я за гонкой материального мира вот с 80% переходил 13%. Потом обратно с 13% обратно переходил 80%. Это называется перелив. Оно рано или поздно состоится, когда человек находится в одном знании и в одной практике, без генетики, без генетических знаний. Это будет... У меня в жизни так происходило. И сейчас я, допустим, в стадии того, чтобы разработать свой продукт, свой индивидуальный продукт, все говорят, свой авторский продукт. Да, авторский продукт, они все равно основаны на знаниях, скажем, университетских, на практике в жизни, или мы набираем компетенцию. Еще по-другому можно сказать компетенцию. Что такое компетенция? Компетенция – это совокупность работы тонкого интеллекта в практике жизни. Или еще по-другому, компетенции мы нарабатываем всегда через свою личную жизнь.
личные, наши ошибки даже жизненные, это уже наша компетенция. Если жизнь и состоит из, скажем, из ошибок, нельзя, никто в этой жизни не прожил эту жизнь идеально, без ошибок. У кого-то всегда были какие-то, у кого-то всегда есть какие-то проблемы в этой жизни. Это и есть наша жизнь. Это Бог нам создает именно такие проблемы, чтобы мы через эти проблемы вырастали или развивали свой тонкий интеллект, развивали свое аналитическое мышление и переходили бы на другой уровень. Но человек такое создание, что из-за желания брать, Бог, ну, мы так созданы, мы пришли в этот мир брать, мы все так созданы, да, мы все хотим материализоваться, мы все хотим хорошо жить, мы все хотим путешествовать, мы все хотим, чтобы все было по волшебной палочке, там, по волшебному пинку, чтобы все наши желания бы исполнялись. Но у Бога свои планы на этот счет. И поэтому Бог нам дает по-другому пройти этот путь, этот жизненный путь. И мы в этом пути как раз и встречаем вот те трудности, те проблемы, которые создаем через те действия, когда мы, не понимая, идем в те или иные проекты, да, или в те иные сферы деятельности. И поэтому очень важно, вот открывая для себя вот эти вот законы, да, 80%, 13% и 7%, и через знания Илем, Белем, Галем, генетические знания, знания университетские, ну, и практику, нужно понять, что в этой жизни просто так ничего не достанется. Нужно стремиться к тому, чтобы уходя от осуждений, уходя от обсуждений и от ожидания, скажем, быть потребителем, уйти в 13%, создание своего продукта, создание каких-то услуг. И через, скажем, включение своего аналитического мышления. Это самое важное в этой жизни. Это самое важное. И человек, любой человек в этой жизни рождается уже с жизненным приоритетом, с планом жизненным. Но внешние факторы, внешние, скажем, раздражители или внешние вот эти вот ништяки, как говорят сейчас молодежь, да, или наши хотелки нас ведут в другую сторону, нас ведут на ошибочные цели, на внешние цели. А наша цель уже с рождения у нас заложена. Бог нам дал цель. А цель человека на земле – это развитие своего сознания. Развитие своего сознания. А что такое развитие своего сознания? Сейчас очень модное слово «осознанность». Я осознанный, я проработанный, я там уже умею себя прорабатывать, я умею себя медитировать. Это из области как раз вот осознанности. А что такое осознанность? Осознанность – это всего лишь такое выражение, как сказать, сейчас скажу, отказ от поиска признания. Осознанность – это отказ от поиска признания. Вот видите, мы все хотим признания. Мы все пришли за те или иные действия, мы все хотим признания, мы все хотим благодарности. Вот. Осознанность – это когда человек генерирует свою энергию, и человек не ищет энергии у других людей через осуждение или через обсуждение. Человек генерирует свою энергию. Осознанность – это когда человек не зависит от мнений других людей. Это и есть осознанность. Вот
Вот это и есть самые главные составляющие, куда мы стремимся в этой жизни. И я хочу вам сказать, друзья, если вам этот эфир понравился, если вы хотите быть осознанными, да, и хотите перейти с 80% в 13%, то у меня есть как раз есть продукт под названием цифровой коучинг. Я 28 числа запускаю второй поток цифрового коучинга. У меня сейчас 10 человек как раз заканчивают первый поток цифрового коучинга. Они уже понимают, что такое, как нужно жить свою жизнь без ожидания, ни на кого не надеяться, взяв ответственность на себя. Вот. И если вам захочется поменять свое мышление, пожалуйста, я вас жду. У меня всего лишь осталось 4 места. Там закрытая группа, 10 человек. 6 человек уже заняли свои места, и они ждут старта коучинга. 28 апреля стартует второй поток коучинга. И стоимость моего коучинга, двухмесячного коучинга, всего лишь 13 тысяч рублей. 13 тысяч рублей, 2 месяца. По 6,5 тысяч на месяц. Так что, друзья, я рад, что вы были со мной. Благодарю всех. И я рад, что вы смотрите этот эфир. И я приглашаю вас на свой коучинг. Благодарю и жду заявки. Всего доброго.